Итак, всем салют. Сегодня мы снимаем выживание в лесу. Да сука ты ебаная. Вот. Если вы это слышите, это на самом деле мышь Паюн. Она специально это делает, чтобы люди съебались из леса. Потому что ей веточки мы кладем в самый низ костра, чтобы огонь, соответственно, был вот таким образом. Потом мы находим вот такие вот палочки, кладем их наверх крестообразно. Мы разожгли костер, но его надо постоянно поддерживать. А чтобы его поддерживать, нам поможет что? Правильно, топор, который мы нашли в лесу. Не обязательно что-то рубить, топор нам не понадобится. Мы будем находить вот такие маленькие палочки, которые лежат в округе. Пойдем искать. Мы нашли. Откидываем их. Если на вас нападает какое-то животное, в основном например, кабан. В основном это медведь. Вы вот так вот стоите. Но можно без мачете на самом деле. Вот. Подходит медведь. Начинает лапой. Ставите блок. И по шнобелю ему как уебал нахуй. Он теряется и убегает. Либо, если не теряется, он по-любому отойдет назад. Это только профессионалы так умеют. Раз по шнобелю, короче, он назад отходит. Хуя! Так вот делаешь, и все. Медведь падает в обморок. И после этого можно спокойно идти дальше готовить пищу, которую, кстати, тоже мы добудем. Или не добудем? Вряд ли. Где взять пищу, спросите вы? Нигде, вы умрете.